Всем привет, дорогие друзья, с вами Дед, и сегодня будет урок под номером 2. Это как же все-таки развести костер. Для того, чтобы нам развести костер, понадобится нож. Ну, в малом случае нож. Конечно, было бы лучше, если бы у нас был бы топор, но топора у меня нет. Что нам понадобится еще? То есть лист обычный бумажный, нож, ну и спички. Самое главное это спички. Итак, подходим к кустарнику, нажимаем Chop Kindling, он у нас дерево берет, 3 куста, да. Чтобы создать костровище, вроде нужно, да, одна палка даже нужна. Так, куда мне ее засунуть-то? Угу, ну ладно, пускай лежит пока здесь. Нужно еще хвороста побольше. Группируем, если у нас мало места, например, как у меня, группируем в одну как бы это, по 5 штук. Это понадобится у нас уже для основы костра, то есть для очага. Сначала это у нас как бы положено. Так. Чтобы не выкинуть, ладно, давайте пока на пол выкинем консервы, фляжку и магазин для АКМ. Возьмем сюда наше костровище, точнее сразу в руки. Нож, он мне понадобится еще в дальнейшем. Так, теперь. Так, не то. Берем его в руки, вроде как. Хотя стоп. Забыл я кое-что. Так, теперь, да, деревянная палка совмещаем. Во, получился костер. Закидываем сюда палки. То есть берем, делаем основу, да, для костра. И потом просто закидываем. Ложим на пол, закидываем его сюда. Берем спички в руки. И игнайт. Зажигаем. Я выкрутил гамму на полную, поскольку ночь. Очень плохо было бы просто видно. Так, вот, все шикарно. Сейчас я сделаю конфигурацию, другому. Вот так, все четко. Конечно, сейчас спалюсь сильно, поскольку игроки на сервере присутствуют. Было бы очень печально, если бы они меня сейчас увидели. Я, кстати, пришел сейчас только что с Алькатраса. Ну вот, в данном видеоуроке я вам показал, как все-таки сделать костер. Не требуя топора, только сделать его как бы с ножом, да. Итак, повторим, что мы для этого использовали. Мы для этого использовали одну ветку и бумагу. Это для создания самого основания костра. Понадобился нам нож и еще ветки и спички. Если вам понравился данный видеоурок, такой мини-обзорчик, ставим пальцы вверх, подписываемся на канал. С вами был Дед. Всем удачи, всем пока.